Yeah, Всем добрый день. Василий Гуляев, группа партии «Ведрожжиня». У меня больше как бы не вопрос, а пожелание господину Зубко. Сегодня все знают, на местах открываются газки, да? Но, к сожалению, последний номерок присваивается в Киеве. И чтобы эти газки, которые на местах не стали просто почтальонами, когда отправляются документы и с Киева не поступают практически никакие ответы. Там запятую не поставили, там точку не там. То есть, к сожалению, такие случаи уже имели место, и мы как бы Обращались к вашему вашему министерству. Спасибо. Вопрос был решен, но хотелось бы, чтобы этот вопрос взяли под жесткий контроль именно вы и чтобы еще раз повторюсь, чтобы газки не стали местные, а просто почтальонные между городами и Киевом. Спасибо. Но шановные коллеги могут только подиаку вот из-за такую активную участь народных депутатов. Дискуссия уже вопроса сегодня. І хотілося би, щоб пришвидшена була взагалі передача. Тому що от зараз ми очікуємо, що місто Київ забере повноваження, місто Львів нарешті збереться з силами і подасть заявку на прийняття таких повноважень, і також інші міста, які зараз чекають можливості нового інструменту по залученню інвестицій. Тому ще раз дякую за підтримку і за співпрацю, яка буде далі продовжуватися.